Вкусно. Сейчас твоя смена. Почему не на работе? Чего расселась, мороженое жуешь? Я уже закончила. Ты не приготовила лапшидон. 응? 먹는 거? Мы вчера вечером это уже обсуждали. Принесу требуху попозже. Джук может и забыть. 너 Так что лучше сейчас все проверь. 지금 뭐 Что делаешь? Что же еще? С ним говорю. Что? С жестами общаетесь? Мы друг друга понимаем, почему бы и нет. 이걸 Разве ты что-то разбираешь? Хватит издеваться. Эй, а никто и не издевается. Блин, ты, страшненький. Что это было? 이건 또 И это...